Eriñ, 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 Сегодня Международный день КВН. А что? А думають думают про эту легендарную игру наше сегодняшнее питание? Ну, довольно-таки интересно, позитивно влияние на меня оказывают. Ничего не имею против КВН. <laughs> Вообще КВН хорошая вещь. Я смотрела очень давно, смотрела, знаете, когда Когда было, Одесситы выступали с белыми шарфами, вот это мне нравилось. И там был Яна Львазоров. Вот это моя мечта, а после этого я больше не смотрела. Потому что все остальные не могут переплюнуть Яна Львазоров интересное увлекательное Ну, вообще сами когда-то в жизни хотели бы там поучаствовать? Ну да. Наверное, каждый хотел бы. Ну, Квен очень веселый, и мне очень нравится и его смотреть, я каждый день его включаю, смотрю. А вообще, вот какая самая-самая любимая? Может там у тебя есть какой-то раздел? У меня все самое любимое. Весело, задорно, интересно, актуально. Так да, когда то было моложе, смотрела, сейчас, сейчас нет. Ну, считаю, что это положительно для нашей молодежи. Чтобы развивались. КВН это же. Клуб веселых и находчивых, также. Да. Дети должны наши развиваться. Это для них какой-то стимул.